друга так похожи, комаровы братья. Где тут Петя? Где Сережа? Не могу сказать. Только бабушка и мать их умеют различать. Не могу я вам сказать, кто из них моложе. Петя скоро будет 5, и Сережа тоже. Петя бросил снежный ком и попал в окошко. Говорят, стекло снежком угодил Сережка. Это кто разбил мечом чашку на буфете? Петя был тут ни при чем, а попала Петя. В праздник папа всю семью угощал мороженое. Петя долю съел свою, а потом Сережину. Няня Петю без конца мягко его кормила, чтобы смыть с его лица синие чернила. Смыла губы голосом, на щеке